Меня вчера Сашка поцеловал. Да ну, серьезно? Ага, прямо в губы. И как это произошло? Да его Машка со Светкой держали. Ну ты актриса. Старт, внимание, марш! Когда я бегу, я чувствую, как мышцы напрягаются. Возвращаюсь туда снова и снова, потому что мне нравится это. Хочется быть лидером и заниматься чем-то спортивным. Я устаю, но мне это нравится. Я с каждой новой тренировкой я становлюсь лучше, чем была вчера. Когда я занимаю второе место, я ощущаю то, что все равно, какое бы ни было место, все равно это призовое место. И сейчас второе, а потом будет первое место. Как бы я это понимаю, и всегда хорошее настроение. У меня есть друзья, которые участвуют в многих соревнованиях вместе со мной, поддерживают и также занимают призовое место. Они разделяют со мной вот это чувство. У меня есть друзья, которые не занимаются спортом, но они относятся к этому положительно, и они не завидуют, потому что у них есть свои качества, в которых они лидеры. Они, наоборот, рады за меня, но у них немножко другие увлечения. Они могут музыку слушать, телевизор смотреть, танцами заниматься и своей деятельностью. У нас разные увлечения, но мы дружим. Они радуются за меня, а я радуюсь за них. И зависти никакой нет. Я очень люблю осень, потому что погода прекрасная, солнце светит, и можно пробежать не один кружок со свежим воздухом. И когда солнце светит, это вообще прекрасно. Летом я занимаюсь спортом для себя, а осенью занимаюсь, потому что начинаются основные тренировки, соревнования и подготовки к дальнейшим соревнованиям. Когда были соревнования, у моей соперницы пришла болеть за нее целая семья. Вот. И я испытала грусть. И мне хотелось тоже, чтобы за меня тоже пришла семья поболеть. И чтобы они смотрели на меня и гордились мною. И моими достижениями и победами. А, у меня сама медаль, дорогая. У нас были соревнования в школе. В 5-м классе я еще училась. Среди 5-х классов. Ну, 5 классов, 5-х, по 30 человек, даже больше. И у меня было первое место среди 5-классников.
когда меня награждали при всей школе, у меня была гордость. Я была рада за себя, то, что я смогла. Не верила до последнего, но смогла. Девочка, ты «Сумерки» смотрела? Нет. А «Дом 2» знаешь? Нет. Выходи за меня замуж. Мне не до этого, мне нужно бежать. Я побывала в многих городах Вологодской области. Ну, не только в городах, там Великий Устюг, Тарновский городок, Нюксеница, Сямжа, Вологда, Архангельск. И с пустыми руками я никогда не уезжала. Своими победами я бы приносила радость другим людям. Выходи за меня замуж! Я бы очень хотела побывать в Московской области, в самой Москве, и как бы там показать себя тоже с хорошей стороны. Я могу уйти, не сказав ни слова. Я могу забраться на крышу самого высокого дома. Только ты знаешь, как мне одиноко. Только ты помнишь цвет моей души. Только знай, мне совсем не больно, просто снова моя душа свободна. Жаль лишь то, что другую знает цвет моей души. Если бы у меня была семья, они бы гордились моими победами. Если моя семья была бы на стадионе, я бы чаще побеждала, потому что они бы болели за меня. Это было бы здорово, если бы кто-нибудь на трибунах болел за меня, гордился, молился и похлопал по плечу. Когда я побеждаю одна, я побеждаю для себя. А если бы была семья, я бы побеждала для них. Мне кажется, все в мире удваивается и усиливается благодаря любви. Любовь не делится на половины, а любовь дарят родители детям. А в дальнейшем дети родителям. Это пирожок маме. Этот пирожок папе. Этот пирожок Тане. А этот мне. Мама! Прилететь к тебе утром, если крылья достать. Часы превратить в минуты, я, наверное, тогда... Девочка, как тебя зовут? Таня. Я Даша. Смотри, кто у меня есть. Угу. Этот медведь исполняет желания. Он все желания исполнит, которые ты пожелаешь. Только нужно ему на ушко пошептать. Угу. Я тебе его дарю. Спасибо. Провожая день, знаю, будет новый. На пути будет много еще знакомых. Будут даже те, кому смогу доверить цвет моей души. Но с каждой такой находкой будут и потери. С каждым разом оттенки все бледнее, превращаясь из густого ультрамарина в серый цвет тоски. Только знай, мне совсем не больно, просто снова моя душа свободна. Жаль лишь то, что другое знает цвет моей души. Ну где же ты?